Всем привет, вы на канале Гейминг, и сегодня мы продолжаем проходить игру The Escapist. Напомню, на чем мы остановились. Мы прокопали эту стену и легли спать. Так, сейчас продолжим. Сначала смоем кирпич. Да. Нет, эту стену я лег. Печалайку. И мне тогда все хорошо. Я побежал, меня никто не заметил. Это круто. Почему мне так не везет? Нам нужен журнал. Чтобы сделать еще один плакат, и все будет готово. А нет. Еще пару ножиков. О, у меня новое оружие. Но сначала мы проверим все столики. Идеально. Я, кстати, в этой серии покажу одну интересную фишку. Когда скачаете игру, можете попробовать. Кстати, извините за то, что не оставила ссылку на прошлое видео. Забыла. Бывает. Наверное. Значит, вероятно такое. Ничего, о чем говорю? А, нет, не показалось. И тут о чего орете? Ну ладно. Сейчас покажу одну фишку. Думаю, вы знаете, что сюда можно лечь? Нет, другая фишка. Вот, смотрите. Вот. Гость. И можете вот так с ним хоть весь день общаться. Но мне лень. Серьезно, мне лень. Сейчас проверим ящики. Вставаем ящики, да. Стоп, я же их проверяла уже, да? Меня бьют. Кто продает что-нибудь? Забираем, черным. Обед. Ты что-то продаешь? Ну почему не журнал? Ладно. Какие же они все долгие. У меня пропала шикарная туалетная бумага, чувак, я тебе сочувствую. Ну ладно, я помогу тебе. Пойдем поищем этому чуваку шикарную туалетную бумагу. Угу. Шикарно. Я так и знала, что вот этот негр я спер. Так, вот. Здесь должна быть. Вот, да. Сейчас у нас рабочие квоты. Я вернусь через раз, два, три. Все, я закончила рабочую квоту и стырила опять форму охранника. Я не знаю, зачем я это делаю. Будем удобрять зеков, короче. Удобрять. Как цветы. Блин. У меня нет логики. Можете даже не говорить. На тебе. За мной толпа охранников. Нет. Добьем сюда. Добьем. Надо
Печалька. Хм, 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 хм. Я спряталась. Стой! Стой, кому говорю. Ну чё это нам лекарство? О, ты еще продавец. Стой. Ну блин. Окей. Меня бьют, обижают. Спасите. Извини, но мне надо просто всех посмотреть. Но сначала мне надо покачаться. Плакат. Мне тоже нужен плакат, извини, сори, чувак. О, херня, херня. Почему у всех одна херня? Почему нету журнальчика? Нам единственное нужен для побега. А нет, еще нужна еще одна стенка и ножик. Ножик. Печалька. Кстати, мы же еще не проверили тот сундук за стеной. Короче, я пошла. Все задолбало меня. Пойдем проверим вот такой тайник заключенного, но его здесь нет, он же здесь... Ну, блин. Я знаю, что я сделаю. Можно просто прокопать стену и поставить обратно блок. Да я гений. Но мне нужны вилки. Нет, я хочу позагорать. Загораю, нет, я устала загорать. Я такой человек, устающий загорать. Вот это поворот. Все, я здесь была, ладно. Через столы попрыгала, все. Вы меня видели, я пошла такая. О, кого-то побили, и это... Чувак, ладно, я донесу тебя. Все, дальше сам. Хорошо. Давайте прокопаем вот этого мента. Будем копать. И может быть что-нибудь докопаем. Копать. Какое же это нудное дело вообще? Но меня еще не спалили. Но нам нужен этот тайник заключенного. Жалко, его там не было. Обычно он там находится. В этих тайниках, кстати, находятся всякие прикольные такие вещи, которые могут попасть в лопату, какая-нибудь еще фиговина. Ну, короче, прикольные вещи. Не херня какая-нибудь там, ножик, палочка, карта или что-то типа такого. Я устала. Шоколадка мне поможет, наверное. Или нет. Хотя мне помогал. Я думаю, докопаться я смогу. Важности. Опа! Круто. Теперь мы можем прокапывать вторую стену. Но сначала нам надо отдохнуть. А еще надо взять вилок. Блин, столько всего надо сделать. Думаете, хватит 4 вилки?
Думаю, хватит. Отдыхаем. Сейчас после вечерней переклички еще чуть-чуть отдохнем, покатаем. Если не хватит 4 елки, продолжим или в следующей серии, или в этой. Посмотрим по времени. Давай, Брия. Так, кто-то что-то падает. Я даже не знаю, что теперь мне нужно. Если в этой серии будет прокопана эта стена, то мы в следующей можем сбежать, или даже в этой. Посмотрим. Так, стоп. А кого проверять? Ну, вроде бы не меня. Ага. Ложим чучело. Все. Будем рушить стенку. Рушим. Не думаю, нам хватит. Если мы это еще сделаем, например, вот до 2 часов ночи, то мы еще сможем сбежать. Потому что где-то с 6 часов утра стоят караулы уже. Вот этот. На вышках. Нет. Мы просто отдыхаем. Стой. Мы сегодня не сможем сбежать. У меня мало ножиков. Нет. Черт. Мы можем начать копать заборчик. Только начать, конечно, но все равно. Хоть что-то. Ладно. Давайте возьмем обратно чучело. Эту фигню и продолжаем. Мне кажется, сбегать будем уже в следующей серии. Потому что елок не хватило. Реально. Елок, как видите, больше нету. Ну что ж, я думаю, на этом все. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем